Короче, смотрите, вот тут дождик. Ой, дождя, вернее, нету. А тут сейчас. А тут он есть. Вот так не видно, вот капельки. А он идет. Представляете? Вот так вот. Ну да, да? Вот, сами можете посмотреть. А там нету дождя, а там есть дождь. Нету и есть. Ну ладно, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Мы вообще были в поезде.